Чебоксарах открылся 26-й международный балетный фестиваль. Старт ему дали две одноактных постановки «Титания» на музыку Малера и «Болеро» на музыку Равеля. Для зрителей в театре подготовили еще один сюрприз – открытие выставки об истории чувашского балета. Что интересного там можно было увидеть и какие впечатления сложились от премьеры у зрителей и артистов, расскажет Наталья Егорова. История балета Чувашии от истоков до современности. Театр совместно с Национальным музеем подготовили выставку «Фойе». Костюмы, предметы одежды с автографами, уникальные фотографии. Погружение будет интересно для любого ценителя искусства классического танца. А это самый первый костюм Жизели из первого балета «Жизель» на сцене Чувашского театра оперы и балета. Именно с него началась история балета в Чувашии. Было это в 1967 году. Партию исполняла Галина Васильева. Прекрасно помнит, как это было и народный артист Чувашии Юрий Свинцов. Он был участником «Жизеля», исполнял по АДД и партию графа Альберта. Выпускник Вагановского училища, он сразу попал на сцену. Вспоминает, это было сложно, но как же здорово приняли зрители первый балет. Учительница нам говорила, мне говорила, что это мой балет. Но он тяжелый, потому что за 2 часа теряет 3 килограмма веса. Первый балет с удовольствием все понимали, это для них было новшество. Балеты «Титания» и «Болеро» – яркие представители нового слова в танце. Постановщики и, кстати, номинанты на «Золотую маску» Софья Гайдукова и Константин Матулевский постарались внедрить в работу труппы свое видение хореографии. Нестандартной, сложной, интригующей. Необычный выбор музыки – Густав Малер, «Первая симфония». Здесь сплелись и шекспировские персонажи из «Сна в летнюю ночь» и музыкальные ассоциации Малера. И, например, третью часть он написал по немецкой сказке, которую он в детстве очень читал и много рассматривал, по знаменитой гравюре, как звери охотника хоронили. И, честно говоря, когда я первый раз прочитала название этой части музыкальной и послушала музыку, у меня сначала не сложилось. Я думаю, как-то радостно. Потом я понимаю, что звери, в общем-то, радуются, что охотник как бы уже их не убьет. Поэтому я думаю, что Малер тоже это делал с абсолютным юмором. Постмодернизм в сочетании с долей юмора. Такого на сцене Чувашского театра оперы и балета еще не было, поэтому волнение и чувство ответственности у артистов зашкаливали. Артисты собрались, какое-то я почувствовал сегодня настроение, все равно на зрителя это другая работа чуть-чуть. То есть, прогон, репетиции – это одно, а на зрителя, все равно надо выдавать энергию какую-то. В главных партиях Фархаджон Камолов, Алексей Рюмин, Анастасия Матвеева и Елена Коцюбира. Мне было очень интересно. Это было и по стилю, и по характеру, и по хореографии. Было очень здорово. Надо сказать, что у настоящих ценителей балета картинка сложилась вполне четкая. В пластике героев сплелось очень много разных этнических традиций. И вот в этих масках какие-то египетские мотивы, и еврейские мотивы, и в то же время вот какая-то комедия дель-арт. Второй балет «Болеро» на музыку Равеля еще более необычный и для нашего зрителя, пожалуй, весьма авангардный. Получилась своеобразная зарисовка на тему жизни в театре с конвейером из репетиций, премьер, а между ними любовь и ненависть. Как и в обычной жизни, в постановке задействована почти вся балетная труппа театра. Хореографы надеются, что эти спектакли прочно обоснуются в репертуаре и обретут своих поклонников среди чебоксарских почитателей балета. Наталья Егорова, Святослав Петров, Вести Чувашия.